Всем, друзья, привет! Очередной выпуск у нас на канале. Так что не забываем подписаться, нагрузить лайками, продавить колокольчик. Сегодня у нас будет настройки не очень много работы, так что есть возможность позаписывать. И сегодня у нас должен появиться разнорабочий. Попробуем поснимать с ним. Я тут маленько начал к Максиму подходить с просьбой научить меня в чертежах разбираться. Вроде начали показывать в стенах, вроде разобрались. Ничего сложного, думаю, в будущем пригодится для жизни там, или для строительства своего коттеджа, или для работы в будущем. Посмотрим, что получится из этого. Подходит, в обед не отказывает мне, показывает, рассказывает, что к чему, где, куда смотреть, какой чертеж, какая арматура, как идет, где проем, почему так. Все, вроде бы я в стенах-то разобрался, по уровню все. Ну так, опыт был маленький, но небольшой. В чертежи я не лез, у меня больше практики технической, а такого инженерного нету. Так что процесс идет, не стоим на месте, развиваемся. Чего и вам советую, не стоять на месте, не ждать, пока кто-то что-то принесет, а двигаться самостоятельно и развиваться. Так что пока еще никого нет, я сделаю обход, сейчас подснимаем, что есть, что нету, и будем ждать наш сегодняшний рабочий день. Так что подписываемся на канал, нагружаем лайками, продавляем колокольчик. Сейчас покажу маленечко. Вон у нас здесь вовсю покраска идет, летит на меня. Но это такая, как бы, ерундовская краска. Краска хорошая, но этот не прикрепляется. Кран на месте, ограждение все убили у меня уже. Техника безопасности куда-то пропала. Не спрашивает, крыша кроется, скоро мне подавать тоже надо будет железные листы. Подходил, просил. Стенка вон залита, мне за стенкой не видно ничего, там еще у меня работа. Рабочих пока нет. Все, ждем рабочих и дальше будем включаться. Такой вот порядок наводим настройки. Все чистенько, убрано. Стены все проверили, геодезом отстреляли. Все хорошо. Пока время есть, так снимаю изнутри. Все тоже убрано. Под перекрытие готово. Скоро будет. Сегодня я разгрузил КамАЗ, фуру целую с ригелями. Все. Вот таким вот должен быть объект. Чистеньким, но все равно все. Перекрытие сделают, все засрут в подвале. Это подвальное помещение. Засудут все. Пустой гадюшник. Ну, один косяк есть, я нашел. Это вот эти вот не убрано. Для опалубки когда ставишь, чтобы опалубку давило бетоном. Здесь эти оставили. Ну, наверное, пройдут, срежут. Это я не знаю, для чего остался. Так что такой вот день у меня. То есть пока просто хожу, работа прет, краска сыпется. Посмотрим, что будет дальше. Если смогу, так покажу вам сегодня заливочку. С другой стороны, сам не я буду заливать автокран, а я просто покажу, как подают рюмку и на миксере как наливает ее. Это я сегодня разгружал перед обедом. Чуть на обед не опоздал. Целая фура пришла. Тут еще такой момент интересный. Я работать начал в кепке, так как лицо сгорает, невозможно в каске работать. И, разумеется, вышестоящее руководство начало мне делать замечания. Где каска, где каска, где каска, где каска. Надоели. Ну, говорят, у вас там техника безопасности, все дела. Я говорю, ну если у вас такая техника безопасности, то что, говорю, у меня вот у крана-то, говорю, даже ограждения-то нету.
Кран без ограждения, все раздолблено. С меня что-то просите, а сами ничего сделать не можете для этой техники безопасности. Значит, каска это просто формальность, и можно мне и в кепке походить. Так что работаю в кепочке, от солнышка прикрывается. Объект у нас федерального масштаба, государственный, серьезный, а я в кепке хожу, работаю. Вот так вот бывает. Так, еще покажу кое-что. Тут яму нам вырыли, куда бетон сливать. Здоровую. Сейчас ходим по грязи. О, бетон сюда будем сливать. Но, по ходу дела тут быстрее вода наберется, и мы тут купаться будем во время жары. Вот такие, друзья, ситуации на объекте. Так что смена продолжается. Посмотрим, что будет дальше. Дальше засним. Подписываемся на канал, нагружаем лайками, продавляем колокольчик. Заливать будем вот эту вот стенку. Я не буду в этом участвовать. Сижу, смотрю по чертежам. Максим мне объяснил, что к чему. Вот она идет. Стена. Хоть узнать, что такое обозначение СО, КО. Стена, колонна. ПО это пилон. Это вот проемы так обозначены. Вот будет и до сюда. И до сюда. Здесь вот ведомости отверстий. Вот он объяснил мне. Ведомость отверстий в стенах подвала. Вот, допустим, стену, которую сегодня льем, стена О5. Она здесь есть на КПЖ. Сейчас найдем СО1. Вот она, СО5. Тут все показано по ней. Стена. Вот все по ней изучали. Маленько понял. Но все показано, как бы вот. Это эти, как их называется, эски, Ш1. Ш1. Из восьмерки делаются. В примечаниях где-то написано, что там, как да как. До примечания не добрался, вот смотри, примечание, пункт 2. Ну и размеры все тут. Вяжется из 8, 12 арматуры, 16 снизу. Все показано. Двойка, восьмерка, миллиметр. Сам проем. Что же это? Девочка с бомбу привезет. Да. Вот чертеж. Вот не теряем время просто так зря. Маленько в чертежах изучаем. Сейчас посмотрим, как будет происходить заливка. Пока работал, привезли еще фанеру, вам без меня разгрузили. Так что вот такой у нас получился блок на канале сегодня. Ну, рабочая смена такая, простенькая. Так что подписываемся на канал, нагружаем лайками, продавляем колокольчик. Всем удачи и до скорых встреч. Скоро увидимся.